все ваши будущие клиенты, и вы, как бы, я думаю, в любом случае заинтересованы в том, чтобы там появилось там, 10 домов и еще там тысячу семей. А тем, покупатели. Но явно они не будут ходить куда-то на прокуфе в эко, то есть будут все ходить сюда. То есть, это будет. То есть мы так же самое, то есть, сегодня предлагаем поучаствовать, как бы, ну, если это выгодно и интересно. То есть, ну, понятно, что когда строится жилье, там это все закладывается. Нет, когда коммерция, то... По, по поводу выгодно интересно. Выгодно интересно, то, что все вокруг этого, для нас интересно, конечно, да? А, Как-то отстраненное где-то, ну, это Спасибо. просто как бы подарок, Нет. как благотворительность можно рассматривать. Чего, что в любом случае или на погодживание ради, да? То есть если этот вопрос пройдет, там все будет в порядке, оно попадет там, на сессию, то есть на погодживание или на сессии, эти вопросы будут задавать. Понимаете? То есть, в любом случае, то есть, вы будете, ну, как это на конкурсе, да, то есть, всегда говорят, там, ваши последние, там, предложения, что вы еще готовы дать, да? Мост построить. Да, готов построить мост, классно. И отреконструировать, допустим, на Горького еще мост, вообще супер. Потому что скоро упадет. Ну, тогда, тогда, вот, смотрите. И вся Курска к вам не приедет. Вот смотрите, тогда я вам говорю следующее. Я полностью, как бы, есть уже проект, проект есть, согласован с ГАИшниками вот просто продолжение вашего предложения, я говорю сразу контраргумент. Мы согласовали с службой ГАИ и с Строем реконструкцию вот этого участка, который они будут проводить, перекрестка, перекрестка Харьковская, которую они будут проводить уже, я думаю, в июле месяце, мы начнем это делать. Цена вот этого вопроса, но ну, Не, примесь, я нормальная цена. Здесь будут заменены все светофоры за наш счет. Будет, ну, разметку уже сделали, все, вот эти все. Меня инвестор тогда задаст вопрос. Хорошо, мы делаем этот светофор э, перекресток нам не нужен. Сделать, а почему да. нельзя сделать? Вот давайте ну, сделаем. предложение, но ему. Не ну, давайте, а давайте сделать, сделаем ну, вот этот. А давайте сделаем все перекрестки по сумам. Ну, нет, спасибо, тут с нашей стороны. Половина. Нет, ну на самом деле, ну тоже ж надо подходить э, с ну, точки ну, зрения разума. Да. Ну, нет, так, я я, же, день, день, если готовы это, сюда вложить. Это это же вы поняли, это не условие нашей комиссии сегодняшней. я понял, какое предложение есть, оно. быть, для вас это будет плюс. Понимаете, то есть уже вопросы в любом случае будут задавать все. Плюс, смотрите, и плюс будет тоже, если уже переходить с точки на, на бизнес, да, угу. если участвовать в пешеходной дорожке вокруг чешки, плюс будет не нам, а плюс будет нашему конкуренту. Вот городской парк с этой стороны, да, как да, бы да. мост когда придет, да, там что-то да, возможно. Да, возможно, нашим было как-то интересно, да, инвестору. Но да, Чешка да. и в мы ту поеду, сторону. Мы ну, поеду, мы и поеду, строить, да. мы ну, как образно, да, ну, как да, образно, да, я, просто предложение. я, ну, я, как я, я в, моем предложение да, просто подумать по этому нет, поводу. Не, ну я донесу до уши инвестора, и интересно самому его реакция на это все дело. Нет, дальше у нас есть застройщики домов. Да, наши. Дело в том, что эти застройщики домов зарабатывают деньги единоразово и неплохо. Ну, да. Как бы и учитывая там специфические отношения с соседями, ну давайте просто не будем. Если ну, честно, я бы лучше сегодня строил вот такую маленькую мануфактуру себе построил, чем строить дома сегодня. Не, я согласен, им тяжело. Вот, допустим, за мной ставят строят Слайк Семенович, да, Александр, все его прекрасно знают. У него реально тяжелая ситуация. Она у всех сегодня тяжелая. Учитывайте учитывая те продажи, квартиры, ну, люди не готовы платить такие деньги, которые туда вложат. Так, хорошо. Владимир Николаевич, еще вопросы есть вчера? Нет, нет. Пропозиции? позиции на Интересно все, это. Интересно, обсудим. Да. Спасибо большое. это И вы без... нам оставляете? Да, ну, пожалуйста. Какое, да. просто хотелось бы узнать, спасибо. когда нужно узнать какое-то решение, чтобы мне дальше с инвестором да. будет это. Понятно. Ну, что, все будет спасибо. Все, До спасибо. Ну, вы... Как раз, как я как, как бы свою точку зрения высказал. То есть я это поддерживаю, но в то же время вы, Нет, э, хорошо. Э, есть яркий пример. То есть лавина уже начала делать что-то. Да. да. Но ну, вот ну, два года не и опять того, это поговорили. Не того, что мы поговорили, да, уже третий или четвертый раз. Но то есть хотя они тоже подписывали я Я, я, подписывал я, я вопросил по поводу лавины, понимаете. Дело в том, что вопрос ведь по э, Чешке уже не просто так стал. То есть оно шло как бы постепенно. То есть Лавина должна была выйти таким же образом, должна была выйти и сделать После свой участок набережной, и вот и потом на город просто-напросто подумал, подождите, если он выйдет и мы вот это сделали, Но. почему не сделать все остальное, чтобы уже закончить это до конца? В результате, когда мы выделили из бюджета деньги, а мы рассчитывали на вот этот участок плюс и на администрации. Да. И потом, нас когда нас, получается, фактически кинули вот так, то, собственно, какой смысл? То есть мы должны были делать это, вы же поймите правильно, Я не могу, если со стороны лавины идти по чешке, потом остановиться вот здесь и сказать, все, теперь дальше лавина. Люди будут идти, идти, потом хлоп остановился, и будет, как обычно, все через одно место. То есть уже надо было идти полностью, и то, что обещала лавина. Поэтому взвесили все за То есть я вы не начали, площадь, будет, мы там, мы не начали делать. Не Я просто тут, ну, честно вам скажу, и у меня тоже какой то двоякое. Такого в таком плане подвоха нет. А они, они нет. же ну, здесь сейчас забирают, ну, Они не забирают. Ну, в смысле, забирают а под работу, а Вам а отдаются, а они они хотят отвести да. землю под Упс, под меня. и потом спокойно это делают. Земля, не... Земля, земля фактически Нет, никуда не уйдет. Потом в взять. Да? Нет. Это Она зачем? просто это на чем? мне осталась. А да. да. а потом, да. да. а потом я не знаю, да. что. что. Потом а делать Вы просто понимаете. просто это и, понятие и, тоже, и, опять же, просто набережная. Вы же сами все прекрасно знаете, что да, все да, у нас базы отдыха, которые да, сегодня да, есть в городе Сумы, взяты от благоустройства. Мы, мы сейчас зафиксируем, проедем, проедем и посмотрим, да, да, и приедем. Но там все прекрасно стоит на маленьких легких фундаментах. Да. Ну, здесь Люди судятся, суды так, присуживают да, снесение раз, уже 10 лет снесения, да, идет 20 лет, уже как бы по новой начали делать ремонт там оно все сносится, бизнес работает, все прочее, понимаете? То есть, я думаю, что просто потом это все, ну, кто пойдет, я извиняюсь, Виталий Владимирович через год пойдет, если не сделать, и скажет так, вот что тут киоск поставили, а ну убирайте. Он скажет, <говорит> Виталий, Витали, ты иди себе тихонько откуда пошел. Пойдем путь, в Минске, будут уже. Они не будут, они не будут. Вот туда. они их же, же проще было закопать. Конечно. туда. Конечно. И мы их неизвестно, что а будет закапывать, вот в чем вопрос. То есть, есть подписан договор, в договоре прописано, появимые эскипаться в счет будущих да, работ, да, да, но да, да, да. там, допустим, может быть прописано, да, там, будущие работы это должны закончиться в 2014, 14 апреля ты принесут принесу такую бумагу, я спустя, форс-мажорным обставленным, потому что доллар тогда был по 8, сегодня по 8,16, просим отсрочку еще на 6 лет, еще 6 лет ничего не делается, потом принесу снова бумагу, взял спустя, и да. что, компания поменяла Потом или компании нету, нету, да. да вов -вов нету, Посему, посмотри, это, смотрите. Ну, перезвони. Просто, ну, если по мы... по почему-то люди, не, почему то люди не не знаю, ничего не предлагают, кроме того, что надо им. Понимаете? Я, почему да, нормально, в общем-то. Ну, и так всегда предлагают. Нет, но нормально, если мы так сильно заинтересованы, да, и Мы когда разговаривали, я говорю, то есть ты приди на комиссию, расскажи, ну, Вопросы будут ученым. То есть это надо фактически и городу, но и вам, да, вот 50 за 50. Ты уходишь от сплаты поетнеске в раз, от аренды земли два. Да? Правильно? Да, да, то есть, а почему понимаю, бы на те 50% я? так грубо возьмем, да? Как бы сказать, а вы знаете, давайте мы в городском парке еще вот эту там Может, дорожку сделаем. Парке, или, парке, или что сделаем. Или еще что-то сделаем, или где-то еще что-то сделаем. Опять же, это цветофор. Извините, кому нужна эта развязка? Он сказал ко мне, она нужна им, потому что у него фуры не развернутся. Угу. Нет, понятно, вот так все люди Нет, работают. Нет, ну, я уже, очень тяжело сегодня найти инвестора, который хочет Конечно. вложить и за это ну, не хочет на этом пойти. Все правильно сейчас он, он вот это и имеет, то, что Нет, он вот, имеет. Но где гарантия я... того, что это здесь же привел яркий пример. Ну, хорошо, откажем мы, ну не будем делать. Нет, ну причем отказать? Тут э, отказывать не надо. То есть они должны зайти, но нам нужны какие-то гарантии того, что это действительно потом или сделается, да, или они где-то поучаствуют еще и все. И поверьте они быстрее поучаствуют где-то, чем тут будут участвовать. Понимаете? Туда не будет. Потому что это сегодня... Ну я скажу так, ближайшие два года ничего делать не будут. То есть они сюда вложат, я думаю, не один миллион долларов. В строительство. Да много, конечно. То есть пока оно не заработает, хотя бы не отобьет 50 или 70 процентов, о вложении больше денег никто говорить не будет. Потому что, ну, поверьте, это так и есть. Ну, от того, что тут будет смотровая яма на речку или не будет, да, я пойду да, да. куплю джинсы и пойду куплю себе кусок хлеба. Да. Правильно? Ну, как это может повлиять на то, что я не пойду в магазин, ну, Никак. Он вот, вот, что имеет в виду, что вот так будет все красиво, что вообще все будут просто а прогулять. Ну, сейчас будет красивый забор. Аренда сколько? Расписаны, вот в Владимир Борисович даст людей, там распишут в красиво за 10 тысяч гривен заборы. Я за 3 сделаю. Вот. за три. Молодежный парламент, да, парламент. Да, уже, видите. Баллончики раздавали. Нет, потому давайте так, вызначаться. Это то это есть, то, что еще это самое, то есть, я как глава комиссии все равно буду голосовать Чтобы близкие голова то не закричал, -а -а. что я не хочу инвестиций в город затягиваю. Я Но тоже буду за. Но вопросы есть. а то может быть, это сложно, не пускай Я, бы, я им просто езжу еще, про... я когда мы встречались в Виталия Владимировича в кабинете, был в я просто ну, случайно зашел, ну, да. Я да, предложил, да. ну, еще что-то предложить, потому что это надо вам. Предложи что-то еще для города. Он правильно сказал, это самый большой, то есть уже такого второго, ну, с ума ума точно не будет. Мы не просим это делать завтра. Да? То есть пускай не скажут, что ну, мы до 2015 года что-то сделаем. Ну, или действующий мэр, или будущий мэр, да, там, или кто там будет, то есть будет значит. Ну, него, так, это, допустим, там, будет. Сроки обозначены все-таки на ну, ну, Через В общем, давайте вызначать да. эти голосования. Ну, то, что да, под, поддержать, да. Ну, дополнительно судить сроки. Вы ну, ты... ну, ребят, сейчас должны питание есть. Ну, ну да, прав... проголосую. Да. да. А вы это самое, каждый сейчас. Кто-то считает, что надо так просто я уже. Ну, я знаю. Понимаете вы... тоже, что я буду голосовать за, потому что я тоже как начальник управления, который будет это, я как бы голосую тоже за. Вот, а там И уже А что за «Т»? каждый вызначается. А что тут было? Как, Александр А, а как тут у нас фаршор есть, как? Это письма были на я так Да, ШИЛУ. За задание. Кто за те, что мы должен на Управління капітального будівництва за адресою вулиця Харківська. Сколько? Один італій? Два. Два? Вулиця Харківська, два. Буде знаходитися торговий центр мануфактури. Хто за? Проти? Утримався. за, два отрималися. Рішення не прийнято. І в мене будуть віщо пропозиції. раз уже оно не прошло, на сегодняшней комиссии, да? То есть все-таки да. запропоновать заявнику, да? То есть на даты, э, И уточнить сроки выполнения этой работы. Да, то есть... Когда это будет сделано? Когда начнется работа? работы? Значит, по срокам, когда будет... сделано, да? И, может быть, а вы подождите, а заявник, заявник так что целый УКС будет из за на Инвестор. Инвестор. А просить инвестора и узнать. Или это А, сейчас, по идее, должен сейчас хотя бы действительно с инвестором, хотя бы какая-то должна быть бумага, чтобы я не понимал, чего это. Потому что если я как-то ну, иду, я, должен, уже хоть что-то ну, А я как бы не могу ничего объяснять, потому что я еще сам. Так что ты отвечаешь? Нас... Ты кому-то? Не заявляй, что до инвестора, да?

А чтобы они, они, они Не, я их только приглашу, и все. А, ну, а, да, они уже будут. Сами. Он не будет ничего а Они он, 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 должны а дать то, ему то, что они просят? к ним Что не просит? Да, три Да, ну нет. на ус, они делают на Нема за Нет. Нема. Никто не против этого? Нет и вы, будь ласка, вы можете, еще mm -hmm. продублировать. Yeah. Да, <coughs> за неделю, за праздники люди встретятся с инвестором, mm, он не любит, это, да, да. поговорит. и а мы тогда будем только за двумя руками и ногами. Так, значит, э, наступное питание. Э, помните, на КПК 14, билетка 14 снимали на сессии, э, ну перед солнцем, киоск, мини-магазин. Тогда Виктор Глефодьевис снял, попросил снять, потому что у них там был полный бардак да. э, по благоустройству. Значит, они э, разработали э, вот такой мини-магазинчик будет. Вот, вот так они там снимают. Женщина дома. Какая фамилия? Не мини-магазин. Э, сейчас. Женщина с черным. Да. Так, я... Гаврилова С. наверное mm -hmm. наверное, Светлана Миколаевича. Mm -hmm. Нет, я искал, mm -hmm. что там, ну, да. Это мини-магазин по документам. Ну mm мало -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Значит, э, на сегодняшний день там mm -hmm. все убрали, yeah. завезли, э, какие-то площадки, там, что то, oh. то есть, Лавочки настроили. Yeah. Да. А, снимки есть. Yeah. Да yeah. я на комиссии сейчас я выйду. Да. А, вот это да? Mm -hmm. Да, да. Нет, все, Да, ну то есть так оно как бы вот такое будет выглядеть. А, вот, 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 вот. То есть, смотри. Ничего себе, не развлекало. Не, ну, я скажу, это все равно лучше, чем ничего, потому что кто-то вообще ничего не делает. Ну, у нас взял Не, вот это не поставили все самое. То есть привели то это самое. Ну, мы еще Виктор хочется, если что спросим. Не мазать, короче, это самое. Я как бы думаю, что. Тем более, ну видно по ней, что предприниматели очень добросовестные, то есть как бы А все... так, можно, что поставили, тут уже, лужи уже годичные. Нет, может быть, отремонтировали еще что-то. А, да, тут что... да. да. А, территорию. Ну там вопрос был за благоустройство, то есть не было претензий, у нас некое... То есть, честно говоря, туда никто и не это самое... Ну, Такой так вопросов не стояло. Так, а она у нас что просила? должен выкупить она хотела, нет? нет. Это нет не, не, не.